Или нет? Ну, Да. раз уже видели. Опять туман, закрытый Питер, Магадан, а на экран слетела стая с разных стран. Я справлюсь сам, а по спине холодный пот. Всем не понять, что даже черт готов отдать 2000 баксов за сигарету. И даже полжизни жалко за это чуть-чуть покурить и до рассвета. Будем не так, чтобы снова отдать 2000 баксов за сигарету. И даже полжизни не жалко за это чуть-чуть покурить и до рассвета. Будем не так, чтобы снова отдать 2000 баксов. Мой старый друг, его со мной нет много лет, а память вдруг ударом в окна пыльником мог летать. Когда смотрела на мониторы и мечтать, и паспорт мог легко отдать 1000 баксов за сигарету. И даже полжизни не жалко за это чуть-чуть покурить и до рассвета. Будем ли так, чтобы снова отдать 2000 баксов, 2000 метров, 200 минут еще до рассвета, 20 секунд, чтобы решить 20 секунд. Диспетчер был им, если кто-то быть не смог или устал, он поползет на пьедестал и запятак. Он церкви блюнет из атак, он всех продаст и никогда уже не даст 2000 баксов за сигарету. Две тысячи баксов за сигарету. И даже полжизни не жалко за это чуть-чуть покурить и до рассвета. Будем ли так, чтобы снова отдать 2000 баксов, 2000 метров, 200 минут еще до рассвета, 20 секунд, чтобы решить 20 секунд. Машка кусучая, дым ядовитый, понимаешь? Да. В нем нет полголов, он пальцами двумя считает до 5, запил в полголов, под бревнышко сойдет его таежный быт, до Бога вознесет, как поплавок в воде. Такой найдется где? Конечно, конечно. Конечно. Да. Там. Да. Конечно.
Заебись. Ты еще не слышишь, как он на собак ругается, да? Собака. Память уже лежит, мысли не бьют по рукам. Я тебя провожаю к другим берегам. Ты перелетная птица, счастье ищешь в пути. Приходишь, чтобы проститься, и снова уйти. Летний дождь, начался сегодня рано. Летний дождь, моей души омоет рану. Мы погрустим, спим вдвоем у слепого окна. Летний дождь, шепчет мне легко и просто, что придешь, ты придешь, но будет поздно. На своей временности вечная драма, где есть он и она. Ты перестала мне сниться, скоро совсем потом новой мечтой загорится остывший наш дом. Что от любви не ищет, ты с годами поймешь, но сейчас ты не слышишь и тебя не вернешь. Летний дождь, начался сегодня рано. Летний дождь, и души омоет рану. Мы погрустим, спим вдвоем у слепого окна. Летний дождь, шепчет мне легко и просто, что придешь, но будет поздно. Не своевременность, вечная драма, где есть он и она. Понял? Давай. Еще. Давай, еще. Можете меня. Ночь и тишина, полная навек. Дождь, а может быть, падает снег. Все равно
бесконечно надеждой согрет. Я вдали вижу город, которого нет, где легко найти странный приют, где наверняка помнят и ждут день за днем, то теряя, то путая след. Я иду в этот город, которого нет. Там для меня горит очаг, как вечный снег, закрытых истин. Это его последний шаг. За порогом потраченных лет я найду этот город, которого нет. Там для меня горит очаг, как вечный снег, закрытых последний шаг, и этот шаг длиннее жизни. Хапнул дымку, влаги напитал на выход. Плачет. Ощущение, что фокус не ловит. Вспомнил. Замученной дорогой я выбился из сил, и в доме лесника я ночлега попросил. С улыбкой добродушной старик меня впустил и жестом дружелюбным на ужин пригласил. Как дома путник, я ни в чем не откажу, я ни в чем не откажу, я ни в чем не откажу. Множество историй, коль желаешь, расскажу, коль желаешь, расскажу, коль желаешь, расскажу. На улице темнело, сидел я за столом, лесник сидел напротив, болтал о том о сём, что не среди животных у старика врагов, что хоронится ему подкармливать волков. Как дома путник, я ни в чем не откажу, я
Это Летов или как его? Да. Точно, ты же пел его на стриме. Все такие уставшие после трудового дня. Ну, эмоциональная отдача такая прям стремится к нулю. Ну да, мы раньше приезжали тут, когда отдых был. Все веселые, песни, пляски, работы нет никакой. А мы же тогда ничего и не делали, да, особо? Да Что-то почему? Пилили. разгружали только. А, с беседку? Да. А, ну да. Да постоянно что-то делали. Но постоянно всем мало было. А, ну да. Леха приезжает, поет песни, вы бухаете, ничего не делаете. Ну да. Есть такое. А тут что-то за 2 дня это. Да вымотались. Что Ну. погода такая. В темпе. Что делал-то много переделал? Не, мы обычно же, когда приезжаем, там первый день, там раскачка, там что-то от дороги отходишь, а тут все сразу втянулись. Дней мало, надо что-то поделать было. Жеки у нас второй вечер нет, не вывозит он. Коллектив наш сложный. Только начало, а у Жеки сразу конец. Всё. Уже к финишу Ну подходит. да. То ли он где-то закопал бутылочку, то ли что, ничего не поймем. Что-то раз. И все. Фольстарт. Да. И полетят. Москва, Магадан. Такой весь. На шарнирах пальцы веером. Бандитский Петербург, да, бандитский Петербург. Бандитский Петербург. Да, сразу авторитет, бродяги, воры, все там, татуировки, отрицалово все. Пинк Флойд, говорит. Я люблю Пинк Флойда. Он тебя не любит. Он, видимо, сам не понял. Ну, я мультик смотрел. Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде ніколи. І от моя душа складає зброю ніг. Невже так і вона так хоче теплих слів? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми, твоя весна прийде
сейчас эти, которые комментарии там писали, что у нас улики покрашены в желто-синий цвет. Вы чё там в самом деле? Да. У нас улики с завода лет там 6 назад, как пришли. Да, за песни. С самыми тряпками с этого канала будут Барак вылетать еще такие. Барак еще засними, так и Да, там кто-то написал тоже с той стороны жилище орков. С самыми тряпками с этого канала такие все удаляются. Где-нибудь в других местах вы будете высказываться. На следующий день 99 тысяч подписчиков. 98. А ничего страшного. Ну, никогда не гнались за ними. За этим числом. Вот. Не заигрывали никогда. Че? Я яблоко. Заебись. А, ну. Смотри. Он вчера до тебя что-то... Заебись. Это мне грозил. Что-то грозил, ну а еще спите там на нижнем этаже, на первом. Такой. И поусыплю тебя нахуй. Блять, заело, сука. Dying in emotion, it's my world and fantasy. Living in my dreams. You're my heart, you're my soul. I keep it shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever. Stay with you together. Помнишь такое? Что там про О, кипишу? Естественно. блин. А вот это. А, you win us. Вот это. А, you fire. Нет, пока нет. Пока нет. Ну, я так по мелочи балуюсь. Помните, да, тип там в мотовозе в каком-то ехал? Он просто без Да. этих Магнитофона инструментов, вот это. без ничего. Ну Макс когда Магнитофон. кто сказал, что у него у отца в машине магнитолу украли и пришлось ему на задней Да, сидушке исполнять. Ты что, не видел? Он там просто, ну, сам, он и аккомпанимировал сам себе. И там полностью все, он там... Не видел этот клип? Там несколько миллионов просмотров. Да. Он на каком-то мотовозе ехал или где там что-то. И этот у него Мана. мана. Это я упустил такое. Ты тоже не видел? Ты, кстати, на конечно, него нет. похож. Не может быть. Я буду всё Да-да-да-да-да. Я буду все отрицать. Так вот кто к нам тут заехал. Чё, блядь, пристроился уже? Все, как ты там умудрился ей воткнуть? Короче, все у нас. Яктерьеров у нас не будет. Будет лайтерьеры. Блядь. Отвязался, догнал ее, воткнул тут. Пошли на рыбалку. С утра настроение испортили. Незапланированной стыковкой. Фу, блин.
Берегли пальму. Не догуляла. Побег совершен. Ладно, что уже теперь. Пока Семен спит, побежали на рыбалку с утра. Сейчас проснется, ругаться будет, что папка бросил. Ну а куда его тут? Тяжеловато ему будет. Маленький еще. Че? Ну? Смотри, какой на тебя повернулся, блядь, такой же. О, блин. Ну. Видал, как он кидается? Я 2 раза поднял, опустил, подручил, он ёбнул. Ой. Ой. Пришли мы с Андрюхой наконец. Сейчас Иваныч ругаться будет, наверное. У него там поломка. Скорее всего, без света поедет. Эх ты, блин. Ветка. Ветка не дала вы. А тут Семен вчера все выловил. Чем мы тут? И как подсечь бы? А? Но мы сейчас шли, двигатель тарахтел. Видать, завел. Видал, такой подошел с типа. Лабуза, но яма. Обычно это строго им наказал, чтобы они никого не клевали. Надо выходить, друзья. Пора домой. Иваныч просил недолго нас рыбачить. Мы около 9 ушли. Уже 12. Просил пару часиков примерно. Ну, чуть-чуть увлеклись. Улов. Ну, так себе, на жареху пойдет. У Андрюхи, наверное, чуть побольше. Как вчера, по-моему. Ну да. Есть такое дело. 4 банки, короче, этой консервы. Будем сейчас так мерить улов.
Не жарехами, а консервами. Мне понравилась вчера консерва. Бой сейчас хорошо расколоколился с пальмухой. Пальма с воды не вылезала, чтобы он не подкрадывался. Так, Иван, и что, завел машину? Расскажи, что ты там сделал. Не покажи, хоть расскажи, ладно, как в бюджетном кино. Короче, у меня там что-то случилось с проводкой. Вчера завел машину, и у меня, ну, именно в момент, когда завелась машина, пошло почему-то Дворники начали маслать. дворники на выключенных даже положении начали маслать. И С бешеной дым скоростью, пошел. да? Не с обычной Да, скоростью. а вообще прям. никогда так не ходил. И, короче, ну именно в момент, когда завелась машина, а завелась, как обычно, все нормально, с ключа, ну. И дым пошел с релюхи там с какой-то. Да, и сразу под низу дым пошел, какое-то реле там, короче, горело. Не знаю, что это за реле. Ну, сейчас покажем. И, короче, после этого все у меня, ну, главное, это все загорелось, а машина гудит. Я ее заглушил с ключа так же, чикнул, все, тут заглохло. И все, и у меня электричество вообще все пропало, нету ничего на замок, то есть ничего не пошло. Ну и все, а мы По пока на итогу- рыбалке, да? По итогу все скинул, все провода, ну, плюсовую клемму убрал с аккумулятора полностью. Кинул один проводок на электромагнитный клапан на аппаратуру. Ну, сейчас с толкача заводится, дизель, то есть работает. Маэстро за руль, за шаху сел, дернул, все завелось. И сейчас вот так поедем. Глушить Будем нельзя. ехать без света, без приборов, безо всего. Ну, просто один провод на один клапан и все. Ну, чтобы дизель работал. Придется как-то так выезжать, а уже дома разбираться. Так что, если знаете, что это случилось, может, вдруг мы к этому моменту еще не разберемся. Да, скорее всего, уже, наверное, разберемся. Только у нас электриков нету в деревне. Все ушли за длинным рублем. Привет. Вот так вот дверца будет. Печка чуть-чуть побольше, чем в прошлый раз была. Но это и к лучшему. Так, я тут пробую сделать дым-ляму, или как оно называется. Когда брал мясо, думал, что надо такое приготовить, чтобы внимание меньше этому уделять готовке. Вот нашел рецепт, первый раз буду делать. Добавил чуть масла, мясо такое не первой свежести, суховатое. И это масло добавил, поэтому снизу. Ну да, снизу, где же его еще добавил. Все, что было, овощи, картошка, морковка, все крупно. Помидоры, болгарского перца много, капусты. И все, я сейчас томиться поставлю. Искал такой рецепт, чтобы можно было что-то работать. Хотел плов, потом думаю, с пловом заморочки много. А это вон нашинковал туда. Сейчас еще чеснока добавлю. И специи только перца немного, смесь перцев. Зира немножко тоже. И кориандр молотый. Все. Соль. И слоями мясо, потом картошка, перец, помидоры. И капуста тоже там такая крупно порезана. И вот эти вот листы. И сверху еще сейчас этим тазиком таким накрою. И на медленный огонь 1,5 часа. Накрыл тазом. Побольше бы тазик. Ну, пойдет. И все. И на медленный огонь 1,5 часа. Вот папа. Делает. Че? Голову рыбам отрезает.
Да? Вот. Папа. Будем сейчас просто голову жареные есть. Купил такую вот фигню. Зимой как-то чуть не угорел. Это датчик угарного газа. А то зимой печка разгорелась, я заснул, а поддувало открыто. О. А эта штука разбудит. Длинные. Потом Так, ну вроде готово у нас. Пап, я уже кушала. Что ты кушал? Мы не стали долго ждать. Надо ехать. Час. И я не помню, мясо там было. Горячая. Ну сколько сока. Так, ну эти листья, я не знаю, может на низ туда, они в принципе уже, наверное, не нужны. Смотри, сколько сока, да? Ну это с овощей сока. Она и пахнет ничего так. А на вкус как? Это тоже, наверное, если пахнет. Ну, ты ж пробовал. Да ничего, вкусно. Подожди, и меня уже рука не держит. Как побудет? Андрюха, ты здесь? Наверное, Твоя? все, кто не за рулем. Иди садись. А, еще окрошка есть. Крошка есть еще? Да. Я себе. Нахуй тогда столько мяса. Я покажу этого матершинника. Еще. Так, все, мы покушали, собрались домой, загрузили мед, 8 кубиков. Так что мед есть прекрасного качества. Я думаю, у нас по стране, ну, менее 1% таких пасек, которые находятся чисто в тайге. Нет на многие-многие десятки километров никакого присутствия человека, в общем. Ни сельхозполей, ни дорог автомобильных, ни линий электропередач, ничего. Да две рации вот эти длинные, да, и все. Зачем-то навигатор, все вот это. Так, нам нужны рации, чтобы Иваныч заглох, если где-то, ну, у меня, чтобы была. Я говорю, давай едь первый, я тебя взад буду дергать, он мне взад фигово. Лучше с третьей. Так что будем ехать рядом, буду дергать его, если что. Так, по поводу меда, знаю, кто-то там, Женя у нас на зарплате, то есть он только за медом закреплен у нас, поэтому мы его не дергаем при строительстве, он спокойно там сидит у себя в офисе, в так называемом. В общем, заинтересован. Так, ну что, поедем потихонечку? Ну что, понравился концерт тебе? Ну давай. Поедем потихо. Сантила. Все, давайте, хвост пистолетом. А дай я привет передам. А, давай. Хочу передать привет коллективу магазина своего универмага. Чтобы никто не обижался. Ты бросил свой магазин, Я уехал всех в тайгу. помню. Всех помню. Все понятно. В общем, всему магазину Александра привет от нас. Таежный привет. И это. Что? Дарья Николаевна, с прошедшим тебя днем рождения. Вот так вот. Дарья Николаевна, присоединяемся к поздравлениям. Счастливо.
давление масла, лампочка загорелась. Иваныч говорит, это ерунда. Масло проверили, уровень есть. Не обращай внимания. Вот так, да, Иваныч? Ну ладно. Просто куча веток там была, деревья, там ливень, не пилились, так перескакивали. Вроде нигде не бежит. Пришли к выводу, что масло нужно менять. Иваныч говорит, как вода стала, вязкость меняется и все. Ну да, мы с прошлого года не меняли. Да и ездим, что мы часто ездим. 2 раза в месяц. Как из ведра льет, опять нас эта туча догнала с градом. Семен, ну как тебе поездка, расскажи. Почему? Из-за дождя, что ли? Нет, из-за молнии. А, он про молнию вспомнил. У нас молния около дороги шарахнула. Я что-то за всю жизнь не помню, чтобы так близко видел попадание молнии. Раскат грома такой, ну так, страшновато немного. Все, спускаемся вниз с нашего садового перевала, он 8 километров. Очень много воды. Друзья, хотел показать, смотрите, какой экскаватор, первый раз такой вижу. Гусеницы, да, какие? Не, может, вы видели, а я нет. Нам интересно. Пап, мы с тобой видели, да? Где? Ну, мы ведь куда-то... Ты все видел. Не, ну мы куда-то... Ну это он же. Друзья, все, мы выбрались. Спокойно доехали. Хоть и под таким ливнем. Скомканная поездка получилась. Многое запланированное. Запланировано, что было, не сделали. Постройки много не сделали. Но нам надо было с Ваней выезжать. Так как ему завтра на работу, а один он бы не выехал. Не дай бог, машина бы где-то в яме заглохла. Там все. И машина заводится у него только с толкача. К сожалению. Сейчас будем ремонтировать. И я 66-ю буду тоже ремонтировать. И поедем. Хотели с Алексеем побыть дня 4-5, ну не получилось. Так вот, так бывает. И по поводу гастролей тоже такая скомканная. Да и вообще, блин, много что хотелось сделать, но не успели. За 2 дня не успели. Так, убедительная просьба подписаться. Я, наверное, никогда не просил. Ну, подпишитесь на Леху. Я оставлю ссылки на его канал. Потому что этого человека должны услышать многие. Может быть, там распространите видео. Он должен петь не где-то на заимках, там для 5-4 человек. И хотелось бы, чтобы его услышали, текст, стихи его песен, чтобы стали достоянием общественности, потому что, ну, во многих его песнях есть такой смысл, глубокий смысл. Не просто так, знаете, что попало попеть и все, и уйти со сцены. Пацан талантливый. Пожалуйста, подпишитесь и распространите видео. Все. Всего доброго, друзья. Берегите себя, близких. Всего доброго.